Всем привет, меня зовут Евгений, вы на канале Про холод. Это мое первое видео, и, собственно, канал а, не так уж давно создал. А, пришла идея в голову снимать видео о том, чем, о том, чем я занимаюсь. Занимаюсь я холодом, промышленным холодом а, на протяжении 10 лет. И не так уж много в интернете роликов, где бы кто-то рассказывал, показывал. Да, какие-то объекты, какие-то комплектующие холодильного оборудования. Вот их ну, практически нет. Ну, буду делать это, буду снимать. Вот это первое видео. Я покажу вам компрессорную овощехранилище. Хранилище под яблоки, если быть точным. В две очереди его стройка идет. Первую очередь мы запустили в прошлом году видео у меня уже есть снято просто я буду комментировать его в хранилище да это 8 камер общей вместимостью около полутора тысяч том ну что ж поехали компрессорная да видите два счета управления один из которых для управления станции управление камерами. Давайте заглянем вовнутрь счета, который управляет станцией. Лампочек наставили немного. Все комплектующие, практически Итан, Мюллер, Финдер, на базе контроллера АК-551, мониторинг также от Данфоса 350 для сбора данных и удаленного доступа, регулирования. Почему поставили, перестраховались, потому что данное хранилище работает на оттайка там горячим газом. То есть в испарителе нет тенов. Выносной блок, выносной, вернее, дисплей код контроллера и пульт управление камерами 8 штук также на контроллерах Danfoss АКВ используется ресиверный блок сама станция ресиверный блок если не ошибаюсь и память не изменяет 200 литров пилотный клапан стоит также отделитель жидкости, отделитель масла. На каждый компрессор трек-сойл электронный. Компрессора 4NS20Y бицер. Все на виброгасителях, на подушках, сама станция на подушках, сами компрессора на подушках, на спружинах и на приборную панель мы поставили реле давления на каждый компрессор реле давления общие манометры ну в принципе вот так вот выглядит наши компрессоры на компрессорное хранилище ну что ж если понравилось видео ставьте пальцы вверх и подписывайтесь на канал всем пока